Всем привет, ребята, с вами Джейд, и сегодня у нас на обзоре сайт richbirds.me. Это сайт, мы здесь покупаем, то есть птиц, они нам несут яйца. Яйца мы собираем на складе, их продаем, получаем за это серебро, а серебро уже обмениваем на реальные деньги. Итак, переходите по ссылке и регистрируйтесь на этом сайте. Вот тут есть кнопочка «Зарегистрироваться». И плюс здесь еще будет подарок. 1000 серебра в подарок. Это 10 рублей. Так, и что? Тут есть 5-уровневая реферальная система. Если что. И потом вот наш профиль. Давайте вот зайду в раздел «Профиль». Здесь у вас и ID, и псевдоним, это логин, если что, e-mail, баланс, 2 баланса на вывод на покупки, сколько выплачено, кто вас пригласил, дата регистрации. Так, потом на эти 1000 серебра вы сможете купить первую птичку, она называется зеленая птичка. Также здесь есть куча птиц: красная, синяя, коричневая, желтая и зеленая. Мы покупаем зеленую, она нам несет 100 яиц в час. Потом мы уже заходим в раздел «Склад яиц», и вот написано «Ваша одна птичка принесла вам вот 9 яиц». Я просто только что собирал. Потом, когда мы соберем яйца на склад, отнесем их на склад, то идем продажа яиц. И 100 серебра это 100 яиц это 1 серебро, а 100 серебра это уже 1 рубль. То есть серебро идет так: 70% на покупки, 30% только на вывод. То есть, неравномерно идет. Итак, здесь еще есть ежедневные бонусы. Я уже сегодня получал. Потом бесплатные птицы. Здесь вы сможете выполнять задания и получать за это птицы. Ну вот, смотрите, например, посмотреть видео, написать комментарий, поставить лайк или дизлайк, поделиться видео в социальной сети. За это нам дадут 1000 серебра и еще 1 желтую птичку. Вот здесь вот нам дают вот синюю, тут вот коричневую. Также здесь есть 2 желтых, 1 коричневая. И вот записать видео о нашем проекте на YouTube 50 000, это 500 рублей. Итак, потом есть еще раздел «Обменник», как всегда, ваши рефералы, вот ваша реферальная ссылочка, пополнить баланс и заказать выплату. Итак, заказать выплату, что здесь есть? Итак, здесь имеются все самые популярные системы платежки: Яндекс Деньги, Киви, WebMoney и Payeer. Также здесь минимум будет 5000 серебра, а курс обмена это 1 рубль, это 100 серебра. То есть 5000 серебра это 50 рублей. Вот здесь выбираем какую-то платежку, например, вот выберем WebMoney, вот вводим. Здесь наш кошелек, количество серебра, и вот комиссия у нас сразу показывается. Вот я пока еще отсюда ничего не выводил. Итак, вот у нас есть 2 наших баланса. Ну и вот такой вот сайт у нас получился. Вот их домены здесь есть. Можем посмотреть статистику. Всего здесь участников 3 221 000 участников. Новых за 24 часа 2000. То есть здесь участники каждый день по 2000 добавляются. Выплачено уже очень много рублей, вы можете сами посмотреть. Ну и резерв еще больше. Проекту пошел 1252 день, они более 3 лет работают уже. Поэтому это не лохотрон. Сразу хочу сказать. Ну вот такой вот у нас сайт вышел. Всем спасибо за просмотр. С вами был Джейд. Всем удачи и всем пока.